Шановні колеги, доброго дня! Ми продовжуємо робочий день і зараз будемо говорити на тему передачі першої партії обмундирування в рамках всеукраїнської благодійної акції Не тільки для себе купуй собі, даруй бійцю. Нашими спікерами будуть Вадим Кодачігов, голова ради громадських ініціатив, організація Волонтерський воєнпром, Богдан Ковальов, представник міністерства оборони України та Георгій Тука, голова правління громадської організації Народний тил. Прошу до слова. Добрый день, дорогие друзья. Сегодняшняя наша пресс-конференция посвящена передаче первой партии гуманитарной помощи в связи с проведением акции клики для Себа" по заказу Министерства обороны волонтерского десанта Министерства обороны. Нами была закуплена первая партия обмундирования. Это флисовые куртки. Здесь их небольшая часть небольшая, потому что все остальные мешки будут сегодня же отгружены. Вот Богдан Ковалев приедет, сейчас их примет, пересчитает. Они сегодня же будут загружены и отвезены на передовую. По распределению гуманитарной помощи на себя ответственность берет волонтерский десант, именно они будут распределять ее по подразделениям, после этого будут предоставлены отчеты. Сегодня мы подпишем акт передачи и в двух словах скажу о том, что сейчас в рамках акции вот лежат наши товары, которые представлены. Это все товары изготовлены нашими украинскими предприятиями, из наших отечественных, практически все изготовлено из наших отечественных материалов. И акция имеет двойное направление. Первое направление ⁇ это помощь нашим бойцам на передовой. Второе ⁇ это обеспечение создания рабочих мест. То есть все эти текстильные предприятия, которые занимаются отшивом акционных изделий, также получают наши заказы, из которых, благодаря которым они имеют право как бы работать и платить зарплату. После передачи сегодняшнего гуманитарного груза на волонтерский десант акцию принимает, эстафету по акции принимает группа «Народный тыл» и вся следующая партия гуманитарной помощи пойдет для закупку, на закупку и передачу группе «Народный тыл» в лице вот Георгия Тука. В основе следующей закупки будут разработаны группой волонтерский военпром «Берцы», Вот я вам их покажу. Мы сделали, разработали совместно с итальянской фабрикой Zenkis, разработали берцы. Здесь стоит гидрофобная кожа натуральная, 6 часов непромокания, подкладка Tinsulate приливная двухслойная подошва. Эти берцы сделаны по аналогу немецких бундес, то есть мы взяли от них самое лучшее, изготовили эти берцы, и их розничная цена вышла 950 гривен. Она рекомендована для продажи во всех магазинах, и мы запрещаем категорически продавать их дороже 950 гривен. Аналоги таких берцев стоят сейчас производство Украины порядка 1300-1500 гривен, наши будут стоить 950. И второй Второй частью закупки будет форма. Вот вы ее видите на мне. Это также форма разработана группой волонтерский военпром. Это аналог нашей украинской формы вооруженных сил Украины, сбройных сил Украины. Но с некоторыми улучшениями. Мы убрали там все ненужные части, добавили все новое, то, что нужно было добавить. И в результате получилась вот такая качественная форма. Сейчас я передам слово представителю волонтерского десанта Министерства обороны Богдан Ковалев. Добрый день, меня зовут Барон Ковлев, я представитель волонтерского десанта и курирую процессы, связанные с гуманитарной помощью при Министерстве обороны. И вы, наверное, слышали о канадской гуманитарной помощи, которая заходила нам и в ноябре, и в январе, и по сей день она распределяется с Одесского 46-го центра за обеспечение Збройных сил Украины. И это форма канадская на самом деле нуждается в утеплителе. То есть для того, чтобы обеспечить хорошо утепление бойца, мы все-таки нуждаемся в утеплителе. И на данный момент несколько благотворительных организаций и групп согласились нам помочь. Одна из групп и команд – это команда Вадима Кадачигова. Мы ему очень благодарны за то, что он приходит Трудную минуту со своей командой, со своими проектами на помощь Збройным силам Украины, и я думаю, как раз пока мы наладим производство и поставки формы мощностями, которые есть при Министерстве обороны, так, такие ребята, как Вадим Кадачигов, нам очень хорошо помогают. Я очень благодарен ему, и мы, эту, мы эти флисовые кофты возьмем. Я буду сегодня после обеда или завтра с утра ехать в АТО, как раз проводить верификацию по канадской гуманитарной помощи и передам, я думаю, какому-то подразделению. Я так понимаю, нескольким ротам хватит. Тут как раз будет 200 флисовых курток, и мы закроем потребность двум ротам боевым. Поэтому я очень благодарен и очень рад за то, что мы получаем такую помощь. Спасибо. Сейчас слово предоставляется руководителю группы «Народный тыл» Георгий Дука. Добрый день всем. Наша организация принимает эстафету от волонтерского десанта. В первую очередь я бы хотел поблагодарить тех ребят, которые принимали участие в разработке концепции данной инициативы. Сейчас по дороге ехал и про себя думал, что Недооценить эту, этот проект, его практически невозможно. С одной стороны, мы пропагандируем тех наших молодых художников и дизайнеров, которые приняли участие в разработке вот этих вот разного рода текстильных изделий, которые выставляются на продажу. С другой стороны, те люди, которые приобретают данные изделия, они сами являются пропагандистами помощи оказания армии. С третьей стороны мы делаем доброе дело, помогая нашим бойцам улучшать их жизнь, быт. Согласитесь, это должно впечатлить, что 200 пацанов получат теплую, комфортную одежду. Не 2, не 20, а сразу 200. Ну и, наверное, с четвертой стороны, что было для меня весьма неожиданно, и я абсолютно приветствую данную инициативу все вырученные средства, все заказы размещаются на наших украинских предприятиях, что, соответственно, в свою очередь позволяет наши же украинские предприятия дополнительно загружать заказами, давать оборотные средства, зарплату людям. Это тоже недооценивать нельзя. Я надеюсь, что благодаря вашему освещению в прессе этого проекта все больше людей будет принимать участие в его реализации и в конечном итоге может быть, мы перейдем уже к каким-то более фундаментальным вещам, например, там народный джавелин или. Ну, запросто, может быть, там канибур. Да, крейсер в Москве реке. Так что, ну, спасибо большое Вадиму как инициатору и как локомотиву этого проекта. Сейчас мы с Богданом Ковалевым подпишем вот акт приема передачи. Он в двух экземплярах. Один передается в группу волонтерский десант Министерства обороны. Второй передается на группу волонтерский военпром. И пока Богдан будет подписывать, я бы вам хотел в двух словах показать, показать те изделия, которые у нас выпускаются. Вот это галстуки, с национальной символикой Украины. Это мужская коллекция. К каждому такому галстуку идет маленький платочек. Это футболки с национальными принтами. Есть вот такие платки. Это все разработано нашим украинским дизайнером Аленой Цимбал. Сейчас мы выпустили новую кепку, мазепинку, которую я вам представляю. Это первый экземпляр, я его только сегодня получил, только сейчас. В основном участвуют в этом проекте Днепропетровск, Одесса, Киев, Харьков и Львов. То есть все наши изделия размещены практически по всем регионам Украины. Купить их можно в интернете и можно купить их в любом из городов. То есть на сайте «Натильки для Себа» есть сайт акции «Натильки для Себа» называется и в нем можно купить все эти изделия. Вся прибыль, полученная от продажи этих изделий, идет на закупку обмундирования. И что еще примечательно, что хотел бы отметить, вчера вечером первая партия наших вот этих вот эксклюзивных дизайнерских вещей уехала в Польшу. Когда поляки увидели, они очень высоко оценили качество и дизайн продукции. И на этой неделе первая посылка с нашей продукцией уезжает, улетает, точнее, в Канаду. Канадцы нам помогают гуманитарной помощью, которую вот Богдан, кстати, курирует, а мы им помогаем нашей патриотичной символикой, чтобы они не забывали, что они все-таки выходцы из Украины и что мы с ними единый народ, поэтому помогаем друг другу. Я надеюсь, скоро на территории Канады половина населения будет ходить с нашими украинскими трезубами. И все будут знать, что мы их поддерживаем экономически. Конечной целью, этого проекта, ну, конечной целью этого проекта является, в принципе, как глобальной целью, является создание из нашей мощной, некогда легкой промышленности не импортера, а экспортера. То есть мы хотим сделать так, чтобы наши предприятия показали свою продукцию на территории Европы, США, Канады, и чтобы в конце концов мы составили достойную конкуренцию Китая который в принципе у нас везде скоро будет не Китай а Украина очень надеемся, что в ближайшее время все будут гордиться тем, что они купили эту вещь не в Китае а в Украине. Ну на этом в принципе все передаю один акт Богдану один акт нам еще раз вам их показываем следующий сбор средств у нас начинается на форму и берцы для группы народный тыл спасибо вам за внимание и слава Украине Дуже дякуємо за презентацію. Ми будемо сподіватися, що і справді буде поширюватися українська символіка. Навіть дехто з наших колег тут вже придбав таку символіку. Чи є запитання, шановні журналісти, уточнення? Так, да, прошу не забувайте пристрілятися. Дмитро Мороз, п'ятий канал. У мене запитання таке дуже просте: от звичайним громадянам де можна придбати такі речі, щоб саме вони пішли на допомогу армії. а не Понятный вопрос, очень простой и понятный. Значит, э, у нас есть в принципе э, понимание того, что псевдоволонтеров развелось, наверное, больше, чем самих волонтеров, и все это прекрасно понимают. У нас уже периодически... Есть сайт, на сайте, э, сайт называется «Не для себя», акция «Не только для себя». На сайте есть ссылочка, там адреса магазинов-партнеров. И по Киеву, по Львову, по Харькову указаны все магазины, партнеры с адресами, с телефонами, где все это можно приобрести. Точно так же, как достаточно просто это заказать в интернете. То есть можно заказать в интернете, оплатить в интернете новой почтой. Доставка любая в любой конец Украины стоит 20 гривен, поэтому мы в любой конец Украины все это отправляем то все очень просто, там все автоматизировано, заходите, нажимаете кнопочку «Купить» и все. Там можно просто помочь деньгами, можно что-то приобрести для себя. Но так как сбором средств занимается достаточно много групп, мы решили не, не идти тем же самым путем, а сейчас пытаемся развить как раз-таки ту часть деятельности, которая в Европе носит название «Социальное предпринимательство». То есть мы не просим денег у людей, мы в любом случае, как бы люди, каждый из них покупает себе либо кепки на лето, либо платочки, либо модные сумки, либо футболки. Ну просто мы договорились с производителями, что они отдают все это без прибыли, и вся прибыль будет направлена на закупку обмундирования для участников АТО. Ну, дякую. Наступное запитание, пожалуйста. А вот вы сказали, что виробники наши витчизняне да, все это вырубляют. Они, ну там, как там, они сделали нулевую рентабельность да, для этого. Как они? Мы удерживаем с ними по, договоренно, по договоренности, по, есть минимальная рентабельность в размере 5-7%. Это все, что они оставляют. А что это за сказать, что это... Могу, конечно. Вот это вот, здесь половина людей, которые просто когда-то были обычными предпринимателями и шили там. Вот это шьет Днепропетровск. Днепропетровский предприниматель. Куртки нам пошили два предпринимателя. Один из города Киева, второй из города Харькова. Футболки изготавливаются киевлянами. Форма отшивается частично в Харькове, частично в Полтаве. Эти футболки пошиты здесь, в Киеве. То есть это разные группы предпринимателей. Мы их выискиваем на сайтах, договариваемся с ними о скидках, заказываем именно наши модели, которые интересуют нас. І договариваемся з ними о дизайні. Дизайнери у нас теж наші українські, вони разрабатывают дизайн, після цього ми розміщаємо заказ і получаем вот такие штучки. А от ще таке запитання. Коли флісові куртки пошили то вперше, там партія здається в Туреччині да, була пошита. Ось. І ну, сказали тоді, що тільки вони депо, з того флісу можуть пошити нормальні. Там, оце, оце, ну як... Я не участвовал в этих <свят> дебатах. То, чего может пошить их, с какого флиса, это вполне нормальный хороший толстый теплый флис с хорошей плотностью 3000 первых флисов помогала нам опять-таки представители Канады, ну, в частном порядке как бы помогли, то есть пожертвовали деньги благотворительному фонду, который заказал в Турции 3000 флисовых курток и их передали на учебный центр Десна, где бойцы как раз одевались в эту канадскую гуманитарную форму, и как раз им выдавались такие флисы. Ну, а кому вы в я сейчас не могу вам сказать, потому что нужно, то есть я не один буду решать этот вопрос, это будет коллегиально с представителями службы тыла, Генерального штаба Збройных сил Украины, с представителями департамента госзакупок с и мы а, ну, мое личное мнение, что нужно закрыть полную, полную потребность нескольких рот, это около 200 как раз человек, потому как чтобы не разбросать его ну, по, по многим подразделениям, а закрыть потребность сразу двух, двух подразделений. Так, а запитание уточнение еще? Можно. Ну давай, ты один, Можно. Самый Юрий, информационный. А скажите, был. будь ласка, вот у вас зараз, ну, вот вы вступили, да, все работает. Ви маєте на увазі, яку продукцію ми врешті-решт будемо замовляти? Ну, ми тільки що сиділи і про це розмовляли між собою. Наразі ситуація змінюється дуже динамічно, тому там, наприклад, щось планувати на тиждень, на два це дуже важко. Можливо, це буде взуття. Тобто берці. А можливо, це будуть дощовики, побачимо, ще, як буде змінювати ситуація. Бо зараз от Богдан сказав, що є певні запаси військового вбрання на складах Міністерства оборони, якщо вдасться за цей проміжок часу оперативно налагодити забезпечення і логістику зі складів до безпосередньо передової. То будемо лише дякувати і канадцям і нашим колегам з волонтерського десанту а свої зусилля направимо на щось інше. Вже треба думати про літнє вбрання, про футболки, про білизну літню. Знає... А от так, краще так. зараз. Смотрите. А, моя все-таки ціль, як одного з десантників в Міністерстві оборони, так як я займаюся віщовим обеспеченням, курирую процеси по віщовому обеспеченню, И веду инспекции в подразделениях о том, как действительно обеспечиваются бойцы. Я просто вижу некую тенденцию того, что иногда и не за, и не за состыковки между волонтерским десантом и волонтерами снаружи, то есть ну, в обществе, как бы идет покупка тех вещей и дублирования, которые есть на складе Министерства обороны. А моя задача то есть содействие между волонтерами и мной внутри а, службы тыла сброенных сил украины а, определять нагальные потребы которые мы не можем обеспечить то есть Министерством обороны да не потому что мы не хотим или там мы саботируем это потому что а, легкая промышленная стажа не всегда еще справляется с потребностями армии так как вы сами должны понимать потребности настолько увеличивались и парадокс в том что а, в бюджете есть деньги под это под все но в большинстве случаев мы просто не можем организовать производство этих всех, этой формы снаряжения, обмундирования. Поэтому будем сотрудничать с волонтерскими организациями, с благотворительными фондами, корректируя потребности и будем направлять их в правильное русло, чтобы мы не дублировали друг друга. Со своей же стороны, я хочу вам с полной ответственностью сказать, сказать что на складах Министерства обороны скажем так, не то чтобы в достаточном количестве есть форма сейчас, но она постепенно приходит, там по 10 тысяч, по 15, она прямо уходит с колес, прямо с производства на передовую, на тыловые базы обеспечения. И я бы хотел бы предложить волонтерам все-таки взаимодействовать со мной, и вы увидите, как ну просто есть уже опыт, когда одним телефонным звонком и одной правильно оформленной заявкой от подразделения, то есть официально, решаются проблемы ценой в несколько миллионов гривен. И просто хотелось бы сделать на этом акцент и сказать, ребят, ну то есть волонтеры, сколько бы мы с вами как волонтеры собирали бы эти несколько миллионов гривен. Здесь же можно решить это административным каким-то влиянием и ну, то есть присмотром над некоторыми процессами, которые нужно контролировать. Ну да, Вадим, как бы да, я уже как госслужащий не могу применять такие словосочетания, но Ми такі методи приміняємо і шевелим все таки службу безпечення. Дуже дякую. Якщо більше немає запитань і уточнень, то ми ще раз дякуємо шановним експертам. Бажаємо вам успіхів. Приходьте до нас, інформуйте, як будуть діти ваші справи далі. А наш наступний брифінг за 10 хвилин. Полковник Андрій Лисов. Дякую.